казах, который живет в Китае, против бразильца, казаха, который живет в Казахстане. Такой необычный у нас бой. И сейчас первым выходит как раз Тайлак. Да, прозвище у Тайлака Супер Тайлак. Я так понимаю, я, кстати, вот в Казахстане не видел такого головного убора, но это тоже, да, национальный какой-то головной Да, убор? Тахия, национальный головной убор. Ну, чтит традиции, даже находясь в чужой стране, он является казахом. Молодой парень, да, и вчера у него очень была такая воодушевительная речь, уважительная. Это многим понравилось, болельщикам они это оценили. И к этому бою приковано максимум внимания, и заслуга это в том числе и Тайлака. Ну да, и еще раз повторюсь, что вот мне в этом бое сложно выбрать прям фаворита какого-то, потому что, ну, да, Тайлак лучше, наверное, в ударной технике, Пума, я думаю, что опытнее точно и лучше в борьбе, но вот прям, чтобы, знаешь, я так сказал сходу, кто в этом поединке победит, мне будет сложно. Да, очень такой равный бой, можно сказать, да, мужская сила, такая созревшего мужчины, можно так сказать, против молодого проспекта. Тайлак очень молод, и хоть у него рекорд уже, да, 8-1, ну, по идее, ну, как и видим, это молодой юноша еще. Ну да, китайская ММА немножко отличается от того, что мы привыкли видеть. Там намного меньше борьбы, это такое больше, по сути, вот как сейчас принято говорить, кикбоксинг по ММА и перчатках вот в Китае происходит. Больше похоже на Ушу Санда, есть переводы, но прям крутых грэплеров я из Китая особо не видел. Да, в Китае, наверное, хороших ребят, которые владеют партером, ну, по пальцам можно пересчитать. Даже бойцы UFC, представители Китая, в основном славятся ударной техникой. И пробелы у них именно в борьбе. Ну и, наверное, стоит сказать, что если вы понимаете, кто в этом бою фаворит, а кто андердог, то я хочу вам напомнить, что наш титульный партнер – это Олимбет, питерская компания. Олимбет – это широкие линии, большие коэффициенты, кэшбэки реальными деньгами и умопомрачительные розыгрыши. Регистрируйся и погружайся в мир спорта на полную. Твоя первая ставка уже застрахована. Ну вот, Тайлак уже в клетке. Ждем сейчас в клетке. Вау! Это был заход на ниндзя кик в стиле шоу-тайм. Да, и очень длинные рычаги. Отметим, рич у него очень такой впечатляющий. Да, до 77 килограммов. Это высокий боец. И сейчас выходит алматинский боец бразильского происхождения Дуглас Пума де Оливейра. Боец команды Дартин. В прошлый раз вообще не везло два раза уже Дугласу с боями. Первый раз по его вине он не смог сделать 7 килограмм или 6 килограммов до боя. Мы с тобой на этом турнире присутствовали. Да. И во второй раз, когда он должен был подраться уже 84 килограмма, его соперник не смог сделать вес. Но сегодня Пума возвращается в уолтервейты 77. Я так понимаю, что успешно, да, он прошел церемонию? Да, сделал вес. Да, было трудно, да, было тяжело, но он уложился в свою весовую категорию. Все же спорили, что он не сможет сделать вес. Первый этап он прошел успешно. Сейчас самый важный этап, наступил сам бой. Я заходил в раздевалку перед боем, видел его настрой. Максимально заряженный спортсмен. Но ему нужно много что и кому доказать. В первую очередь для самого себя и лиге указать свои, да, претендентские какие-то желания. Ну что, остаются считанные минуты до начала этого противостояния. Да. Думаю, что у бойцов будет очень много энергии, а если вы тоже хотите энергии, то мы хотим вам порекомендовать Gorilla Energy. Это генеральный партнер нашей лиги. И это не просто энергетический напиток, это источник силы, энергии для всех бойцов сегодняшнего карта, а также для зрителей. Gorilla Energy превозносит, не только приносит, но и превозносит ваши эмоции на новый уровень и помогает поднять занавес на это невероятное мероприятие. Вот мы уже видим, кстати, как Тайлак уже отрабатывает какие-то удары. Слушай, он прям уже начал. Видишь или нет?
Ну, мне кажется, я не знаю, как это назвать, горит парень или нет, уже отрабатываешь прям какие-то приемы, и в квартере, и в Весь стойке. как будто свой геймплан раскрывает. Ну да, мне кажется, не перегореть бы. Но волнуется, думаю. Это его первый, я так понимаю, бой в Казахстане. Да, выездной. Да, для него, наверное, очень большие ставки в этом противостоянии. Ну и для Пумы, собственно, тоже, потому что поражений ему местная публика может не простить. Вот такое чувство, я сейчас смотрю на Тайлака, как будто после этих упражнений задышал даже немножко. Он и в партер падал, какие-то делал лапкики, и крутил вертушки, шоу-тайм-кики бил. Да, как будто уже провел бой до боя. Ну что ж, ударились кулачками Пума и Тайлак. Думаю, что нас ждет что-то интересное. Кстати, победитель этой пары может претендовать на титул. Да, да, скорее всего, победитель этой пары будет следующим претендентом на титул. Hürmetli көрермендер, бұл 3 раундтық жартылай орта салмақтағы жекпе-жек. Біз оны бастауға дайынбыз. Ал сіздер Алматы арена дайынсыздар ма? Ladies and gentlemen, the next fight in welterweight division, introducing fighting out of the blue corner. His professional record, 8 wins, 1 loss, stands 187 centimeters tall. His weight, 77.1 kilograms. Fighting out of Shanghai, China. Hanımlar ve mırzalar, salınızlar. Tайлак Нуражан! Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышы. His opponent fighting out of the red corner. His professional record 14 wins, 7 losses, stands 183 centimeters tall. His weight 77.1 kilograms. Fighting out of Алматы, Қазақстан. Қарсылыңыздар Дуглас Пума де Оливейра! Рефери Манап Каптиев. Орта! Орта! Менің мұқият тыңдаймыз. Ережені білесіздер, ережені бұзбаймыз. Қол алмасамыз. Сәттілік. Но прям уже, слушай, напряжение в воздухе висит. Да, все ждут начала этого боя. Да, со звуком сирены начнется первый раунд. И я не знаю, что будет, но мне кажется, что сейчас, судя по тому, что Тайлак показывал вот в углу у себя, сейчас он как-то влетит с 2 ног. Да, максимально, наверное, сам себя завел. Обнялись перед боем. Все. И бой начался. Начался бой. Подавливает Пума. Да, уже работает сразу первым двоечку номером. Тайлак выкидывает. Слушай, вот у него прям такая каратистская стойка. Ну, кстати, слушай, много... Ой-ой-ой, такие локти жесткие Пума пропускает в хоккейном клинче. Сразу же еще один мидл-кик по печени Пума пропускает. Но Пума крепкий парень, с крепкой головой. Уже Вот его... не раз отличался он этим, что может очень много урона выдержать, да? Да, с Кадиевым его бой прям показал, что он... О, хотя, слушай, его посекли. Уже прямо. рассек, да, он его. Уже много крови у Пумы на лицо. Воу! Воу! Слушай, вау! Пропускает Пропускает Пума, очень тяжело ему приходится. Он в Очень дороге много находится. пропускает. Тайлак накидывает, но Пума вроде не сдается, хотя тут очень близко к стоячему нокауту. О, какие локти злые сколько пропускает. урона, еще один жесткий локоть, вау! Спиннинг бэк элбоу, еще один спиннинг бэк элбоу. развороту. Несколько ударов, Тайлак сам замедлился, устал наносить он удары. Пума просто не понимает, что происходит, но не останавливается. Да, идет Тайлак вперед. продолжает накидывать. Пуме очень тяжело.
Надо что-то ему придумать. Вау. И это, Еще кажется, один стоячий нокдаун. И, нокаут. наверное, это все. Еще один нокдаун, третий. Всё. Все. Нет, Пума продолжает. Да, и останавливают бой. Вау. Останавливает бой. Это было очень круто. И было видно, Тайлак настолько был заряжен в начале боя, что он шел за досрочкой в первые секунды. Локти злейшие. Локти из клинча злейшие. Очень много, да, локтей пропустил Пума. И учитывая, что Пума, классный бой. Тайлак весь в крови, кричит, не может сдержать эмоции. Учитывая, что у Пумы крепкая голова, Тайлак, просто ее вскрыл. Удивил, Простите. ворвался Да. очень сильно в легион. Как консервную банку своими локтями, простите за эпитет. Тайлак очень рад, огромное количество публики его поддерживает, хотя при этом, и Пума здесь тоже местный, и Тайлак. Но это крутой бой, и просто, да, зацепив Пуму, Тайлак потом 3 нокдауна оформил. И стоячий Это нокаут, можно ММА, так это сказать, да, стоячий нокаут. И хорошо, что вовремя рефери остановил бой, потому что... Да, возможно, можно было и раньше остановить, Миш, потому что, да, столько- очень много ущерба. Ой-ой-ой, облизывает кровь Дугласа, Пумы до Оливейры. Не знаю, насколько это правильно. Думаю, что не очень. Пума не Извините. понимает, наверное, до сих пор, что произошло. Да, слушай, уверенная заявка. И вроде вот что-то начало получаться, но локти Да. злейшие. Очень много пропустил ударов, вот этих локтей злостных. Скорости уступал изначально, да, вот в ручной скорости. И, наверное, в ММА не стоит надеяться на крепость своей головы, потому что, кулаки и Урон локти имеет свойство крепкие. накапливаться, да, и рано или поздно твой держак, можно так сказать, может тебя подвести. Я Да, тому много, свидетель. много урона Пума получил. Надеюсь, все в порядке у него будет со здоровьем. Да. А Тайлак очень уверенно зашел в лигу Найза. Да, Я бы посмотрел бы сейчас его с победителем. Сейчас уже есть, на самом деле, пара, которая должна драться за титул в полусреднем весе. Это Рамазан Гасанов и Самандар. Да, Но- и вот против чемпиона было бы интересно Тайлака посмотреть. Его ударная мощь, его ударная техника против, да, борьбы Рамазана. Ну и, кстати, у Самандара тоже с борьбой все в порядке. Да, Но ну, здесь будет именно гангстерская. да, Dear ladies and gentlemen, referee Manav Kasti Действительно, он holds заявил in о 1 себе minute громко. 28 seconds of round number 1. Winner by TKO, fighter of the blue corner, Tайлак Нуражан! Тайлақ бауырым, жаныма келіп жақынырақ тұрсаң, ассалаумағалейкум. Жеңісің құтты болсын. Мына қошемет сен үшін. Тағы бір мәрте Алматы арена. Тайлақ Нұражы ұлы Қазақстанға алғаш келуің. Тарих отаныңа. Ардақ жанкерлер, Іле автономиялық округінің тумасы 23 жастағы бауырымыз жеңіс құтты болсын. Күймен бөлісші. Қазақ халқының қошеметі сезіне алдың ба? Ассалаумағалейкум баршаңызға. Мыңнан рахмет керіп өсіп жарыс көріп, өсіп қазақтың спортшыларын қолдап отырғаныңыздарыңызға. Өнеген бана мен жарыс туысап, мына денемдегі қанымды бет тілімен жаладым. Кей кезде адамды өстіп шайтан басады, бірақ та битпейік. Мен енді өз қателігімді білдім. Мен өзім мейірімді болғым келеді. Өнен кейін әрқашан қателік істейміз, өзгертеміз. Екінші айтатыным, әйеліме рахмет. Мен 2023 жыл той жасадым. 24 жылы міне балалы болдым. 20 дүниеге келе жатқан балама рахмет өсіп. Өнен кейін үшінші айтатыным, мені қолдап жатқан осы ата-анама рахмет, туыстарыма рахмет. Өнен кейін маған қаржы жағынан, ақыл жағынан, ақыл айтып, қаржы жағынан көмектесіп жатқан Қанат ағаға. Өнен кейін ағаларыма рахмет. Рахмет. Тайлақ Нұражы ұлы
77 келі салмақ дәрежесінде Найза лигасының жаңа жұлдызы. Қошеметтеріңіз. Я, рахмет. Енді Тайлақ, бауырым, мына жақта, міне, сайдың тасында іріктелген қазақтың арыстандай азаматтар тұр. Айдос Ербосынұлы, кәсіпқой боксшы, Садреддин Ахмедов, Батыр Жүкенбаев. Осы бауырларының атынан саған кішігірім тартуымыз бар. Қабыл алғайсың. Айдос, қошеметтеріңіз. Сізді көргенімге өте қуаныштымын. Алыстан алаш десе аттанамын, қазақты қазақ десе мақтанамын. Болған соң әкем қазақ, шешем қазақ. Мен неге қазақтықтан сақтанамын? Ассалаумағалейкум алаш елі. Ал Тайлақ бауырым, батырым, мына жеңісің құтты болсын. Қазақ елі бір марқайып қалды. Керемет жеңіс. Аллах тағала тек қана жеңіс нәсіп етсін саған. Өмір жолың ашық болсын. Алла қаласа мына Шапқат ағаңның жолын берсін. Алла қаласа сол Шапқат ағаңның салмағында келсін. Шапқаттан кейін Алла қаласа сен қазақтың туын көтеріп, қазақтың бір маңдайына өткен батыры болатынына мен сенемін. Алла жар болсын батырым. Рахмет, аға, рахмет. Ардақ жанкүйерлер, қошеметтеріңіз. Тайлақ Нұражолы. Құрметті достар, құрметті көрермендер, мына Шапқат бауырымыздың, жаңағы Тайлақ бауырымыздың басына кигізген тымақ, негізі Шапқат Рахмоновтың қолы қойылған тымақ. Бұл Елжан бренд деген біздің қазақстандық өнім, соның жаңағы қолын қойып, арнайы осы Тайлақ бауырымызға Шапқат Рахмоновтың жолын берсін деп кигізіп жатырмыз. Алла жар болсын. Рахмет, және Нұрбек Қараман мырза. Енді бұл істің бәрі серіктестеріміз сіз бітпейді, бұл жерде Абзал бар, Алим компаниясының атынан өзінің бір тілегін айтқысы келіп отыр. Абеке? Ассалаумалейкум. Құттықтаймын. Очень зрелищный бой өте керемет енді. Хороший финиш. Нұрбек Қарабал, үлкен рахмет. За такой красивый организация, өте керемет организацияға үлкен рахмет. Компания Алимбат өзіңіз берсіздер енді. Инвестор в спорте в Казахстане №1. Поэтому біз спортты қолдаймыз, көмектесеміз и всегда поддерживаем. И Нұрбек еще тағы бір рет рахмет үлкен. Рахмет. Бәріңізге ең соңында, баршаңызға мыңдан рахмет. Біз жарыста жеңілеміз, жеңеміз. Мәңгі жеңетін адам жоқ. Мысалы, жарыста жеңілуіміз мүмкін. Тұрмыста, махаббатқа, денсаулыққа жеңілуіміз мүмкін. Бір жеңілгенде қазақтың спортшыларын, ой, сен нашар, сен чемпион боламайсың деп айтпаңдар, жарайды. Қазақтың спортшыларын қолдандар әрқашан. Бәріміз қазақ үшін алға! Қошеметтеріңіз, рахмет. Ну что, вы сами все видели. Сейчас посмотрим лучшие моменты боя Тайлака и Пумы. Да, очень Слушай, кровавый это бой. Реально украшение ростера 77 килограммов. Да. Потому что, ну, ты готовился с Пумой, там не дашь соврать, что Пума был в хорошей форме. Да, в очень хорошей форме был. Ну, нет отговорок, подготовлен был максимально хорошо, но... Да, что есть, то есть. 3 нокдауна. Надеюсь, не сильный урон здоровью нанес он Пуме. Но сетки зашивать точно придется. Да, интересный боец. Думаю, что сегодня он получил большую фанатскую базу в Казахстане. Наверное, она, в принципе, и была. Ребята о нем знали, когда он выступал на Road to UFC. Но Лига Найза, ведущая лига Казахстана. И сегодня точно огромное количество казахских фанатов
узнала, кто такой Тайлак. Да, 100%. Сегодня он завоевал новую фанатскую базу, приобрел много болельщиков. Да, и Ну ему, и очень красочно заявил о себе в Лиге Найза. и ему в конце подарили тоже новый головной убор. Таймак. Такой же, да, Таймак, да, называется. Такой же, как у Шавката Рахмонова. Как я понимаю, это новый бизнес Шавката. Такой, на самом деле, бизнес... Приятный бизнес, вот многие хотят приобрести, они знают где, а вот теперь есть, я так понимаю, место, где можно приобретать головные уборы, как у Шавката Рахмонова. Если у вас тоже есть какой-то бизнес, и вы хотите в нем преуспеть, то у нас есть отличный инструмент для этого, называется он Darlin. Это инновационная платформа, революционизирующая бизнес-процессы. Darlin помогает компаниям избавиться от рутины, предоставляя инструменты для эффективного управления проектами, документами и задачами. С Darlin ваш бизнес станет более гибким, мобильным и готовым к новым вызовам. Darlin – ваш путь к автоматизации и успеха. Вне зависимости от того, какой у вас бизнес, Darlin – отличный выбор. Five, four, three, two, one.